Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал Тава. Це програма ранок на Лтаві». І, Звісно, щодня ми приймаємо у нашій студії надзвичайно цікавих гостей полтавців, які звісно знайомить вас а, зі своєю роботою, зокрема сьогодні, зі своєю творчістю, тому що ми приймаємо у нашій студії а, Миколу Шустова, актора Полтавського академічного обласного театру Ляльок. Доброго ранку вам, Доброго. і Віктора Козуба, головного художника театру «Ляльок». Льо, доброго ранку доброго. вам отож. Є е, прекрасна подія да, нагода відповідно зустрітися з вами, тому що е, я знаю, що ви готуєте виставу, чергову виставу для того, щоб її показати разом з естонським театром, так. Це така спільна да. співпраця Україно-Естонська. Відповідно, має назву вистава. Шановні друзі, Вередливе зайчання. Чи знаєш? І шановні друзі, ви сьогодні зможете побачити це вередливе зайчання. Обов'язково ну, у нас у студії тут знаходиться. Да, ви його можете бачити, воно під столом <свіття> <свіття> зараз лежить. <свіття> да, да, <свіття> лежить відпочиває. Ну отож, давайте поговоримо про виставу Вередливе зайчання uh, співпраця з естонським театром. Наскільки знаю, це вже не вперше, да, відбувається у вас. Так, взагалі, цей проект. начался еще наверное, в 2012 году то есть как бы мы были на фестивале в эстонии в городке вильянде и познакомились с театром ильмарины вот. И как бы у нас э, директор наш, директор их не договаривались о совместной работе, да, то есть какие дошли переговоры, но э, вылилось это вот в такую форму. То есть как бы э, Юрий Михайлов, это их режиссер, э, главный должен был приехать к нам ставить, э, вот, ну, что-то как-то там не получилось. В общем, форма получилась такая, что э, мы решили совместно, их не актеры, наши актеры делают э, спектакль. То так, есть... а як э, мова туди? Российская будет загальная? А, а, нет, язык смешанный. То есть, первый проект у нас был э, это спектакль Юрия Михалььева. Э, назывался Как Бог, как Бог Уку, землю эстов э, людьми населял. Вот, С, значит, это был русско-украинско-эстонский вариант. То есть нам приходилось учить какие-то эстонские фразы, эстонские слова для того, чтобы дети спектакль был, ну такой, знаете, обучающий. То есть эстонских детей мы учили эстонскому языку, да, получается, как бы так, смешно немножко, но вот, опять же, потому что мы из Украины, значит, присутствовали украинские фразы и русский, то есть, как бы такой промежуточный получился, вот такой мультиспектакль был. И теперь, соответственно, вы готовите это, это, уже третий будет как бы спектакль совместный. Да? У нас был еще спектакль «Гусенок». Мы ездили туда к ним. Опять же, такой же вариант Украина, эстонский получился. Вот. И сейчас мы едем с «Вередливым зайчиня». Тоже будет Украина, эстонский вариант. То выходит, что вам проще поехать до Эстонии, чем им из Евросоюза до нас приехать? Ну, мы, мы уже стремимся в Европу. Да, потому что как бы театр это такая такое событие ну, да, без, без, да, да, без, да. без кордон без, без, границ. Без, без границ то есть мы мы, мы понятны наш язык понятен детям как у нас так же и там. Ну, обов'язково поговоримо ще про виставу. Вона зараз, пане Вікторе, до вас. Тому ми поза ефіром з вами спілкувалися щодо технічного забезпечення вистави. Власне, дійсно. От е, я от, е, обдумував всю цю інформацію. Зараз ми розкажемо обов'язково нашим телеглядачам. Дійсно, будь-яка вистава. Власне, е, я впевнений, що багато наших телеглядачів, звісно, ж відвідують спектаклі театру Ляльок. і Розуміють, велика сцена, багато декорацій. І тут ви почули інформацію: вистава їде до Естонії. Ну, зрозуміло, що щось вони там приготують, але, власне. Ви маєте, відповідно, як то кажуть, да, певний багаж і в прямому сенсі цього слова да, привезти до Естонії. Як? От мені розкажіть, як. Ну, це цікавий питання, звісно. Потому що я його теж задаю, коли я узнаю, який спектакль їде в Естонію, не в Естонію, ну, десь за кордон, де зв'язано з ну, пересечением кордону. то це все одно є ограничення. по габаритам, по количеству, по весу. И когда я узнаю, какой спектакль едет, то у меня тоже первая мысль – как? Как это? Тем более, представляю, как вы сказали, наши спектакли, которые, ну, они не могут быть с какой-то ткани, с какой-то палочки, потому что все-таки зритель хочет видеть красивый спектакль. Сильно его не удивишь чем-то очень простым. Поэтому приходится думать, разрезать, переделывать это, выгонять. Э, ну вот даже как в данном случае, сейчас готовим э, зайчиня, э, задача – два места, два чемодана, в каждом по 30 килограмм. Это все. И вот а декорации там 4 куба, там домик, там задник, куклы, то есть костюмы, реквизит. Оно как будто бы немного. Но если это все вложить в чемоданы, то в два чемодана оно никак не входит. Но такого не может быть. Оно должно войти в два чемодана. И вот поэтому вот такая работа. И вот это уже не первый раз. Это работаем. Ну, все, досвид есть, Досвид так, уже есть. И гусенка точно так же. Посмотрели огромный спектакль. 5 метров ширмы, шириной, метр восемьдесят высотой и, декорацией. Ну, уложили. а сколько актеров берет участие, в частности, с нашего боку? Два. Два. Двое актеров. А полностью спектакль ты дискриминируешь? Uh, три. Ну, четыре, три. Но, скорее всего, что это будет три человека. Давайте покажемо все ж таки головного героя. Давай, да, давайте. Ми говоримо, говоримо. Давай, вередливе зачиняння. Шановні друзі, будь ласка, це вередливе заняття. Ось воно, так. Да, я Дякую, що показ... да, вередливе зачиня. Ось да. це. зачиняння. Отож, давайте поговоримо про сам спектакль. Отож, сюжет. Хоча б відкриємо, так. Да. Сюжет, ну, опять же, щоб зовсім інтригу, да? ну, так. Есть в русском языке такое слово «бука». Да, То uh -huh. есть такой, Да, и пришел «бука». <publishers> вот, вот такой он, ä, надутый, напыщенный, ни с кем не хочет общаться. Вот, в принципе, вот этот милый зайчик, собственно говоря, и есть вот этот такой «бука». Меня я, я на него удивлюсь, что такие очень, небо так, сумни у него Ну, наверное, потому что он ä, вот такой и есть, что ä, с ним никто не хочет дружить. То есть зайчик, с которым никто не хочет дружить, почему? Потому что он, потому что он ни с кем не хочет дружить. Вот, собственно говоря, на этом и построен весь спектакль, что э, без друзей никуда нельзя, то есть если у тебя есть не место рублей, а место друзей. А есть да. -то вековые категории? То -то, да, вот, просто завжди в афишах там пишут для вековых категорий, там, век трех, роки, там, все. Ну, вообще в спектаклях это правильно, то, что так делают, потому что детская психология, она ну, как бы, каждый год, да, каждые два года, то есть, меняется. У них интересы. Чем взрослее становится ребенок, тем у него больше, как бы, он может оценивать, осмысливать, да, то, что происходит. И опять же, потому что детям нельзя показывать, они не отличают реальность и вымысел, то есть то, что происходит на сцене, для них это это реальность, то есть и можно нанести ребенку просто психологическую травму, если мы его в раннем возрасте приведем на на спектакль тот, который для него ну еще ран, вот этот спектакль этот спектакль начинается от трех лет, то есть это от самых маленьких можно, у нас этот спектакль ездит и по садикам и по школам, то есть в принципе дети его отлично принимают Потому что это спектакль-игра. Интерактивный, э, да? Это таким? интерактив да, полный, угу. то есть дети напрямую участвуют в спектакле. То есть они помогают э, э, друзьям, которых предлагают вот, буки. Да, вот, давай ты подружишься, там есть еще персонажи, есть белочки, белочка, Мишка, да, то есть, вот э, давай ты подружишься вот с белочкой, будешь дружить. Говорит, не хочу, не буду. Это белочка, возьми, вот по поиграй. Вот он посмотрит, что ты с ним играешь, и тоже будет с тобой играть. А Бука там делает пакость, да, Белочка говорит, я не буду с ним играть, он плохой. Потом Мишка точно так же, да, и дети помогают. То есть они играют, давай поиграем, зайчик, давай, вот, э, полетаем на воздушном шарике, давай медок пособираем. То есть дети, вот, весь спектакль, они здесь. То есть э, сказочные герои, да, и дети вместе создают сказку. Но вы уже эстонскую мову выучили? Вот уже у вас досык, снова же такие ветры такие валы. <свят> да, ну, по-эстонски я э, из прошлых, я помню, да, «тере» — это «здравствуйте всем». вот, э, Ну и какие-то еще такие фразы, те, которые остаются в памяти. То есть я думаю, если этот проект будет продолжаться, то вскоре мы начнем свободно говорить <свят> на эстонском языке, и будем приезжать туда и сразу говорить «тере». Ну а скажите, а правда реально, что все-таки они меньше эмоциональны, эстонцы? Ну, в частности, например, украинцы. Есть такие же стереотипы, помните, О, да? Я не скажу. Вы знаете, Эстония тоже интересная страна, и она, вот как мы общались с местными ребятами, да, Эстония тоже поделена на как бы на два, э, ну, не, не знаю, это не фронта, то есть есть, которые более эмоциональные, есть, которые более такие, э, скажем, ну, буки, да? То есть, ну, вот какие-то такие, то есть они более как-то вот ну, да, менее эмоциональные, более серьезные. А вторые, вот они более подвижные, и, и у них все время, то есть вы не эстонцы, нет, это вы не эстонцы, это, а это эстонцы вот такие, нет, эстонцы вот такие. Ну, тут появляемся мы, и, собственно говоря, говорит, вот это точно не эстонцы. Ну, адиты, адиты. а, дети? а, дети, а знову, дети... реакция, да, все-таки, вы звыкли дети... до нашего полтавского глядача, например. А, вы знаете, дети принимают, ну, это... Я не знаю, это, конечно, реакция потрясающая. То есть, когда мы вот гусенка привозили, дети нас настолько... У нас просили этот спектакль оставить. Просто оставить, оставьте его нам, мы будем этот спектакль у нас показывать. Почему? Потому что реакция детей, то есть дети вставали с мест, дети... Воспитатели приходили, вот мы если на выезде работали, да, показывали спектакль в детском саду, Воспитатели приходили э, смотреть, почему дети так кричат. То есть дети настолько погружались э, в игру, в спектакль, вот тоже был интерактивный спектакль, то есть, э, что э, снизу приходили, смотрели, что за крик, почему, что происходит. То есть когда они видели, что дети тут, там они прогоняли лесу, э, спасали гусенка. Э, то есть это эмоциональный выплеск был колоссальный. І е, все ж таки е, я думаю, що поговоримо обов'язково про вередливе зайчання. Пане Вікторе, до вас запитання, як до художника: чим зараз можна вразити дітей? От серйозно, е, інтернет, різноманітні гаджети, тобто багато чого всього, нібито здавалось би, да там не знаю цілодобові мультфільми, великі телевізори. Тобто да, і кажуть, о, давай на спектакль сходимо. Да? І дитина, ніби ну да, можливо, якщо це особливо перший раз, там вона приходить ніби. І дійсно чимось потрібно їх вражати, чи в 2015 році можна вразити дітей? Власне, це від вас також залежить да, величезний это, пласт роботи Так, це да інтересний вопрос. Це дійсно великий пласт роботи, тому що удівіть. сейчас очень тяжело, то есть действительно, как вы сказали, интернет и мультфильмы, э, все это есть, и театр этого не может, э, ну как бы, ну скажем, не, грубо... он не повинен заменить, да, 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 он не может Але... заменить его, ну, вот. но тем не менее, не театр должен найти свое свой Нет, подход э, к, зри, э, к зрителю э, в чем он может заключаться в том что э, очень ну никогда не пос, когда ребенок смотрит когда непосредственно оживает предмет кукла то есть вот вот у него на глазах она оживает. Это как бы один момент. Второй момент, когда есть общение с ребенком, общение, ну, как мы называем, зрительным залом, ну, так непосредственно, когда э, зритель может сам поучаствовать. Это здорово. Ребенок не может поучаствовать, ну, где-то ну, там, там бритвы, по телевизору посмотрел в мультфильме, ну никак не может. И театр, мультфильм тоже переплюнуть, никогда не может. То есть это разные виды искусства. Но, но когда он может поучаствовать, когда он может потрогать эту куклу, когда нас не может пообщаться, ну, это все равно, вы знаете, я смотрел вот на Новый год, как дети общались с Дедом Морозом. То есть они ему верят. Все добро. Да. И они, они с ним общаются, и они на него стоят. И смотрят точно так же шел спектакль у нас новогодний Умка. Вот смотрел, как дети реагируют, когда на сцену выходит большой медведь. Ну как большой? Ну где-то метр десять. Метр... Ну, да, но это да, большой да. Умка. Вот как он ходит, вот как он с зрительным залом общается. Восторг, когда это, ну как вам сказать, когда это трехмерно когда его можно посмотреть с разных сторон. Вот, даже на актера уже не смотрят. То есть, да, конечно, вот, я вот хотел, да, ты Нет, да, а, то есть... Все-таки вот, я... актеры присутни, да. для... это мастерство, это уже актерское мастерство. Когда актер на себя не тянет, то есть, что вот я такой, а все-таки персонаж... Почему не кукольный театр? Потому что прежде всего это кукла. И вот как актер себя ведет, как он стоит за ней. В открытом приеме, когда за ширмой, то проблем-то нет. Ну, так, так, так. Там, а вот когда открыто, открытую, это уже двойная. И актер надо и о себе помнить и в то же время помнить о своем персонаже. Вот поэтому вот это живое, я считаю, что это то, что, чем привлекает к себе театр. Мне кажется, что... Еще... Добротой, то есть с хорошими материалами. Ведь согласитесь, мультфильмы. Я не хочу критиковать э, мультипликацию, которая идет. Ну, э, идет же, включишь. Вот наши советские добрые мультфильмы. Они хорошие, они очень профессиональные. Согласитесь, вы смотрите их даже с удовольствием. И пятый, и десятый раз. А вот включишь телевизор, ну, идут какие-нибудь шарики, лошарики там. Ну, ни о чем. И при том, они идут неделями. Когда в нем включил, bênes идет... Натила Добова, я вам скажу. Ну да, Натила Добова, понимаете? Но это я не знаю, кто его смотрит и что они воспитывают. Все-таки театр, спектакль, он должен воспитывать, он чему-то учить обязательно, чему-то хорошему, показывать, где плохое, где, ну, где зло, где добро. Ну, вот. А вот такого плана мультфильмы, ну, я лично, они меня, они меня только раздражают, но ничему не могут научить. Чему они научат ребенка? Ну тут так, да, скажімо так, да, спірне питання для деяких наших телеглядачів. Я цього впевнені скажімо я так у кожного своя думка в будь-якому разі, да е, ну я ще раз підкреслю дійсно ви сказали про акторів. і Я собі так уже ви такі умовив, що е, для мене тоді е, актор театру ляльок. Это, ну, уже, скажем так, вдвое или больше зусиль, Зусельчич, например, актер, ну, драматичный актер, звичайно, в дорослом театре. У актера театра кукол задача стоит намного больше, чем у актера драматического театра. Ну, хотя сейчас театры э, становятся пластическими, да, синтетическими, то есть это смесь кукол, балета, хореографии. Ну, шоу. Возьмите, это да, это, да, это да. превращается в шоу, то есть как чистый вид театра кукол, да, если мы возьмем там Петрушку театр, то есть его как такового очень мало остается. Но актер театра кукол должен э, следить за собой, э, за куклой, за партнером, то есть за тем, что происходит. Если э, театр актера, э, актер театра драмы выходит на сцену, есть он. И его образ и все. То есть здесь э, это коллективная работа, здесь нельзя работать, то есть я вышел, сделал свое, а вы там уже как-то ну, сами, да? Здесь, когда на кукле может стоять 3-4 человека работать, то есть это, ну, насколько должно быть все синхронизировано, Синхронно, отрепетировано, так. то есть, чтобы э, не было никакого диссонанса. Это коллективная работа, и с этой точки зрения актер театра кукол намного универсальнее. Ну и голос також. А, голос... У каждого же, власне, да, персонажа, так бы и свой голос за задумом режиссера, за задумом сценариста. Да. То есть, ну вот, если, если я в Ну, например, да, да, его да голос? У меня голос. Нормальный у меня голос. Сижу и говорю. Не <halve> буду дружить, не хочу, не буду. Шину не друзья, я нагадую, это зачиня. Да, это дуречь, не женщина. В принципе, и вот это вот разделение, да, происходит, которое постоянно у актера театра кукол это идет постоянно, то есть разделение себя и персонажа. То есть, ну, как бы в этом в этом есть сложность, в этом, наверное, мастерство, то есть не смешивать. І все ж таки, давайте да, про театр. Про театр, про театр Ляльок, власне, поговоримо. 2015 рік про майну, наступив уже 2016. Якась знакова подія. Могли б ви окремити 2015 році прем'єру, щось, Чим, скажімо так, найбільше запам'ятався, зокрема, вам 2015. Ну, фестиваль. Фестиваль. У нас пройшов да, театральний проект Зоряний шлях. Тобто, це вже вторий. целый в Литку. Литку. летом там, ну, да, да летом был то есть это международный фестиваль для театров кукол это событие вот потому что были представители из разных как бы уже стран несмотря на то что у нас экономическое положение да мы его все равно провели на хорошем скажем так творческом уровне это наверное самое такое значимое событие в театре кукол которое произошло но опять же у нас Елки закончились. Нет, ёлки. Это, это событие еще будет это ну, так. Для, для актеров это, да. тяж, это тяжело. Это э, месяц беспрерывной работы, да, то есть для кого-то праздник, а для кого-то это заволит? работа. Ну, вот в данный момент. Сейчас ага. у нас э, ну, специфика работы, да, получается. То есть праздничные дни у нас рабочие. После утра. Да, ну, никто не говорил, когда люди идут в актеры, что ваши праздничные дни это у вас рабочие дни. То есть, вы... Ну, если кто-то хочет идти в актеры, пожалуйста, сразу сразу. Это, это дело помните. Видов, да, да. То есть, э, с этой точки зрения, как бы, ну, кому-то тяжеловато, потому что каждый день, три спектакля, люди действительно ну, работали на износ. Ну, сейчас у них вот э, отгулы. То есть люди восстанавливаются, потому что эмоциональное истощение все равно происходит. Насколько сколько вообще занимает подготовка одного спектакля? Вот вы готовите, к это тривалий процесс, ну, ж таки ну, месяц месяц-два, Если из материальной можете... части, да, да, да. материальную часть, то в среднем это полтора-два месяца на изготовление кукол. Но если он средний, то есть не очень большой, не то, что там 20 кукол, понимаете. Угу. А если где-то там 5-6 кукол и декорации, то от ну, вот от полутора до двух месяцев, вот. А если и с репетициями, то репетиции, как правило, это две недели. Две-три недели максимум. Ну, mm -hmm. две недели. То есть вот. два месяца, можно так сказать? Mm -hmm. Да, вот, вот процесс. спектакль готовится ну, два месяца где-то. Ничего mm -hmm. себе. Я, ну, серьезно, я для себя люблю певни в на насправде, я вам серьезно говорю. Нет, ну, нет, серьезно, с, с такой спрощенной точки зору, чего вы с меня сдавались, да? ну, что там? Ну, да Вы слышали, что на театр Ну, что нет. там, да, ну, так серьезно, взяли ляльку, походил и так поговорил, это и все. Не так оно все. Если бы вы пришли, посмотрели, как она делается, театр, он имеет цеха, то есть работают люди, десятки людей, которые... Нет, на я я чему смею, да, выставу я бачу, с ну, С другой да. стороны. С другой то стороны. Я вам говорю, есть, с другой намного стороны. Намного интереснее спектакль наблюдать э, за кулисами. То есть, как это происходит на самом деле. Когда ты видишь картинку, ну, как бы красивую обертку, да, то есть, из чего она собирается, ну, детям не надо смотреть, потому что они взяли, да, да, старт, да, да старт. Что а, что сказка оброс, пропадет. Чисто из э, профессиональной точки зрения, да, то есть, ну, как бы, вот, вот как это сделано. Вот как это делается, когда вот в темноте там есть разные, да, системы спектаклей, так, так, есть так. спектакли, например, э в черном кабинете, которые показываются, то есть. Э в темноте, в полной темноте, когда люди в капюшонах, и э, не видно, кто кто где, то есть это можно на ощупь определить, и, Ва, ты, Вася, это да, все, мы сидим, не видно ничего, то есть люди репетируют, когда ты взял куклу, встал здесь, и если ты встанешь на метр дальше, тебя просто не найдут. Там луч прожектора, нельзя с него выходить. Не светить руки свои, партнера, то есть это все очень интересно, да, когда кукле стоит тоже, опять же, 3-4 человека. Это тоже интересно смотреть, как люди помещаются. Люди бывают разные комплекции. То есть, и, ну вот представьте, если, скажем, да, ну вот зайчик, ну вот приблизительно, скажем, такого же по размеру кукла, да, и на ней будет стоять там 3 человека на управлении. То есть им надо дотянуться всем. И вместе, то есть эта кукла ходит, перемещается, и они должны вместе с ней ходить. То есть не наступить друг другу на ногу. Никого не задавить, не сбить. Ну, снова же таки, да, надзвичайно складна профессия у вас, я вам скажу. У вас обох, да, у вас <свят> обох надзвичайно. Я серьезно, после нашу разговора я сделал для себя все мало таких выставок, что действительно Это не так все просто, как кажется. Вот смотрите, друзей. вот если брать, например, работу художника, вот чем отличается работа художника в кукольном театре от работы художника в драматическом театре. В драматическом театре художник работает для человека. Потому что там человек актер да. основа, а в кукольном театре художник создает мир, образ. Это может быть, э, может зайчик быть палочкой. Привязали взяли палочку, привязали ну, проволочкой из бумажки, и уши, да, и уши, да, и уши, да, две бумажки, вот, какие-то морковку ему в, в, в руки и, и говорим, что это задача художника и режиссера и актера убедить ребенка, что, что да. это угу. зайчик. И, соответственно, художник создает мир, в котором живет этот зайчик. Он не может жить, ну он будет глупо смотреться, если он будет жить, ну, вот в таком помещении, ну, да, в студии, обучении, например, в... да. <laughs> например, в студии. То есть будет и народным телом. Он может прекрасно где-то там на диване лежать, но жить он здесь не может. Это не его. Вот. А когда, худ... то есть художник должен создать мир. Есть открытый прием, они он включает и костюмы, и все, все, все. То есть какая форма деревьев, какой цвет, как, как, как. То есть это очень интересно и очень сложно, поверьте. То есть это не, это кажется, я, что, я что вам, это вам просто. Я вам говорю, Это условность. Вот посмотрите, дети как играют, да. То есть вот он взял. Это моя машинка, все. Так, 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 абсолютно То есть в принципе театр кукол приблизительно занимается тем же самым, что фантазии. Да, да, да. Почему мы говорили, что очень, и почему зритель идет, смотрит, потому что он, он принимает эту игру, вот наша задача сделать так, чтобы он ее принял, и он тогда участвует, ему это интересно, а смотреть просто по, по телевизору, по телевизору, даже если мы посмотрим этот же спектакль, уже, ээ... не то. уже не... это совсем не то. Так. только вживую. Я честно вам скажу, надзвичайно интересно с вами сфокусироваться, но режиссеры показывают, что <laughs> нужно <надо нам> завершивать. <laughs> да. В любом случае, дорогие друзья, до Полтавского академического областного театра ля насколько я знаю, можно еще субботы, недели. Да, да, да. в 11 часов. И у нас сейчас еще есть практика, как бы продолжается. У нас есть спектакли для взрослых. То есть мы их показываем в субботу в 6 вечера, да? Да. No. То есть, в принципе, каждую субботу в 6 вечера приходите, у нас есть замечательные спектакли, которые были ни на одном фестивале, забрали ни одну награду. А это без детей? Да, это, это краще, спектакли да? для взрослых. Нет, страшного там ничего Страшного ничего, просто есть э, темы такие, как, ну, допустим, э, Софокл Антигона, да, то есть Марк Шагал, то есть мы не будем. Детям ну, это разумею, будет интересно. Но взрослым это будет интересно, как э, посмотреть на форму, потому что так это может быть. То спії може бути хорошо, то що я говоріл. Да. Друзі, не обов'язково заплануйте свій вільний час, зокрема на ці вихідні, і відвідайте обов'язково Полтавський академічний обласний театр Ляльок. І в нашій студії були Віктор Козуб, головний художник театру ляльок та Микола Шустов, актор. Полтавського академічного обласного театру «Люльок». я дуже вам дячний за те, що завітав до нашої студії. Удачі вам у Естонії, удачі вам у Полтаві. Нехай все вдається. Всі ваші задуми. Дякую.